Добрый вечер, это телеканал ТНВ, и вы смотрите новую телевизионную викторину, в которой каждый, абсолютно каждый может проверить свои знания по татарскому языку. Меня зовут Ильсур Нафиков, и я приглашаю вас на телеигру «Переведи». В нашей программе принимают участие два игрока. Герои сегодняшней игры – это Гузель Сибгатуллина и Роза Ханым Минакова. Добрый вечер. Добрый вечер. Я думаю, что сегодняшняя телепрограмма будет замечательной. И мне не страшно проиграть, потому что это моя мама, а ей не обидно проигрывать. В этой передаче я хочу проявить любовь к татарскому родному языку, побольше узнать интересных слов. Всем приятного просмотра. Правила первого тура очень простые. Традиционно перед вами сейчас появятся две темы. Надо будет решить, кто из вас выбирает первый. После этого я по очереди задам вам в общей сложности 8 вопросов, которые надо будет перевести с русского языка на татарский. Переведете правильно, заработаете 2 балла. Переведете неправильно и позволите на своем же вопросе дополнительный балл заработать вашему сопернику. Все понятно? Все понятно. Да. Уважаемые телезрители, это телеигра «Переведи», и мы начинаем. Ну что ж, две темы: искусство, финансы. Кто выбирает? Мама, пожалуйста. Искусство, которое ближе нам. Отлично. Ближе к искусству. Да. Играем в тему искусства. Итак, Роза Ханым, скажите, пожалуйста, как на татарский язык переводится слово «искусство»? Санагат, сангат, жамгият. Сангат. Сангат. Это правильный ответ. Санагат – это промышленность, жамгият – это общество, а сангат – действительно искусство. Гузель, как по-татарски будет слово «творчество»? Сахна, матурлык, ижад. Вариант номер 3. Ижад. Это правильный ответ. Сахна – сцена, матурлык – красота, а ижад – действительно творчество. Роза Ханым, я знаю, вы преподаватель музыки. Да. Сколько лет преподаете? Сколько лет преподаете? 35 лет. 35 лет. Да. Серьезно. А как так получилось, что именно с музыкой решили связать свою жизнь? Ну, с детства меня тянуло к музыке. Пытался учиться играть на музыкальных инструментах. Так. Затем училась в музыкальной школе, в музыкальном училище. Работала в музыкальной школе и вот в общеобразовательной школе. Детей тоже прививали к музыке, как-то старались? Конечно, да. Вот Гузель по моим стопам пошла. И внучка сейчас уже поступила в музыкальную школу, учится. Ну, то есть прямо Да. музыкальная такая семья. И Да. даже внук уже пытается. Уже пытается, да, музыкальный. Ну что ж, Роза Ханым, вопрос очень простой. Переведите на татарский язык слово «грация». Назариет, назакатлелек, нашриет. Я думаю, второй вариант. Не закатлилек. Это правильный ответ. Назариет – это теория, доктрина. Нашриет – это издательство, а назакатлелек – это действительно грация. Гузель, я знаю, вы человек очень близкий к миру искусства и творчества. Как так получилось, что оказались в этом мире и решили оттуда не выбираться? Ну, во-первых, хочу сказать, что там очень здорово, и оттуда выбираться совсем не хочется. Ну, и желаю всем тянуться к прекрасному, к искусству, к творчеству. Вообще, конечно же, как сказала моя мама, благодаря ей все идет с истоков. Ну и вообще, театр – это так здорово. Я работаю в театре, и это прекрасно. Ну, что ж, Гузель, Да. переведите на татарский язык слово «живописец». Рассам, шагыр, язуще. Вариант номер 1. Ряссам. Вы рисуете? В детстве рисовала. Это правильный ответ. Шагыр – это поэт, язуще писатель, а рассам действительно живописец. Роза Ханым, как на татарский язык переводится слово «впечатление»? Магнауиет, хиссиет, тасурат. Я думаю, третий вариант. Тейсират. Может быть, и Почему нет. так считаете? Тейсир. От слова впечатление. Может быть. Все абсолютно логично. Это правильный ответ. Магнауият – это духовная жизнь, хиссият – это чувствительность, а тасират – действительно впечатление. Итак, Гузель, играем. Как на татарский язык переводится слово «холст»? Холст. Не холст, а холст. Киндер, тукума, рәсем тукумасы. Ну, я думаю, вариант номер 3. То есть вам кажется, что рәсем тукумасы – это холст? Да. Я думаю, что да. Спорить с вами не стану. Это неправильный ответ. О.
Роза, есть возможность заработать один дополнительный балл на вопросе соперника. Как по-татарски будет холст? Киндер или тукума? Может быть, первый вариант – киндер. Может быть, первый вариант. Да. А может, второй? Нет. А вот говорят киндер токмаклары. Киндер токмаклары. Ну, сейчас послушаем. Это правильный ответ. Роза, вы абсолютно правы. Киндер – это холст. Тукума – это ткань или полотно. А рясын тукумаса так вообще не говорят. Да. Хотя... Киндер еще лен. Холст делается изо льна, собственно, оттуда и появляется слово. Итак, Роза Ханым, играем с вами. Как по-татарски можно сказать резьба? Кисенте, накаш, кисек. Я думаю, кисенте. То есть есть такое ощущение, что кисенте. Да. Это неправильный ответ. Гузель, есть возможность заработать дополнительный балл и отквитать тот балл, потерянный балл. Как же по-татарски будет резьба? Накаш или кисек? Накаш. Это правильный ответ. Кисенте – это обрезок, кисяк – это кусок, а накаш действительно резьба. Так, 8-й вопрос, он по праву ваш, Гузель, играем с вами. Гузель, как на татарский язык переводится слово ковка? От слова ковать. Шикрейту, шигу, щуку. Ну, я думаю, что это вариант номер 3. Щуку. То есть есть такое. Когда-нибудь пробовали ковать что-нибудь? Нет, к сожалению. Но это, мне кажется, это интересно, да. Не женское это дело, я вам Не скажу. женское, но мне кажется, это такая возможность есть на Сабантуях. Ну, Сейчас когда это там стало- с монетами что-то. Да, что-то попробовать. Это правильный ответ. Щикерейту – это вытаращивать, например, глаза, например, да? Щигу – это вышивать, а щуку – это действительно ковать. Ковка в данной ситуации. Ну что ж, самое простое позади. В первом туре у нас в дополнение ко всему есть по одному слову каждому из участников, которые необходимо перевести с английского языка на татарский. Роза Ханым, вам необходимо перевести слово artist с английского языка на татарский. Artist. Сейчас. Артист, наверное. Это неправильный ответ. Гузель, есть возможность заработать дополнительные 2 балла, если вы ответите на вопрос, как же с английского языка на татарский переводится слово artist? Может быть, сяхнекшься? Может быть, сахнекшисе? Это неправильный ответ. Дело в том, что слово artist с английского языка на русский переводится как художник. Собственно, по-татарски это будет рассам. Ну что ж, Гузель, переведите, пожалуйста, с английского языка на татарский слово stage. Stage. Это все с искусством связано? Да, ну, Стейдж. stage. Я даже не хочу никакие варианты предполагать, правда, не знаю, как ответить. Роза Ивановна, есть возможность заработать 2 дополнительных балла. Как по-татарски будет слово stage? Может быть, сцена. По-татарски? Сяхне. Сяхне. Это правильный ответ. Вот действительно, мама обошла вас здесь на 2 балла, и stage будет сяхне. Здорово. Уважаемая Роза Ханым, Гузель, по итогам первого тура впереди вы, Роза Ханым, у вас 9 баллов. Гузель, вы набрали 7 баллов. Но это только начало. Впереди нас ждет второй тур и новая партия слов. Оставайтесь на нашем канале. Ну что ж, участники, традиционно правила второго тура очень просты. Традиционно перед вами сейчас появятся 2 темы. Выбирать будет тот, у кого больше баллов по итогам первого тура. И это вы, Роза Ханым. После этого я вашему вниманию предложу 8 вопросов перевести с татарского языка на русский. Чтобы было проще, у вас будет 3 варианта ответа. Ответьте правильно, заработайте 4 балла. Ответьте неправильно, и возможность заработать 3 дополнительных балла на вопросе соперника будет у вашего, собственно, соперника. Все понятно? Да. Ну что ж, тогда мы начинаем. Роза Ханым, 2 темы. Национальная кухня, логика. Во что играем? Мы выбираем тему национальной кухни. Итак, играем в национальную кухню. Роза Ханым, скажите, пожалуйста, как с татарского языка на русский переводится касыр-ош? Овощной суп, мясной суп и постный суп. Постный суп. Это правильный ответ. Овощной суп – это яшельшеле-ош. Мясной суп – итле-ош.
а касыраш это действительно постный суп. Гузель, переведите, пожалуйста, на русский язык коклаган кос. Копченый гусь, приправленный гусь, вяленый гусь. Гусь – это, конечно, любимые наши блюда. Да. Ну и не только новогодние, иногда мы себя балуем. Я думаю, что это третий вариант все-таки. Вяленый гусь. Это правильный ответ. Копченый гусь ысланган кос. Приправленный гусь тәмләт кишләр салынган кос. А вот коклаган кос это вяленый гусь. Играем с вами, Роза ханым. Роза ханым, как по-русски будет тутырган тауак? Фаршированная курица, копченая курица, глупая курица. Конечно же, фаршированная курица. Это правильный ответ. Копченая курица асланган тауак. Глупая курица ахмак тауак. Ну, а, собственно, тутырган тауак это фаршированная курица. Гузель. Как на русский язык переводится итле котлама? Ветчина, пирожок с мясом, рулет с мясом. Котлама, рулет, мне кажется, все-таки с мясом. Рулет с мясом. Это правильный ответ. Ветчина асланган яки тузланган ит. Пирожок с мясом ит белян сумса. Вот. А рулет с мясом это итле котлама. Роза ханым, пятый вопрос. Как с татарского на русский переводится слово кыздырма? Шницель, поджарка, жаркое. Шницель. То есть вы считаете, что кыздырма это шницель? Да. Это неправильный ответ. Итак, Гузель, есть возможность заработать дополнительные 3 балла. Как же с татарского на русский переводится слово кыздырма? Поджарка или жаркое? Мы, конечно, против поджарки. Ну и жарко это всегда очень как-то вроде подходит. Но пусть это будет кыздырма. Что именно? Поджарка или жаркое? Поджарка. То есть вы считаете, что поджарка это кыздырма? Да. Нет? Да. Пусть будет так. Ну что ж. Это неправильный ответ. Уважаемые телезрители, кыздырма по-татарски это жаркое. Поджарка это куырма или куырдык. А шницель по-татарски так и будет. Шницель. Итак, как на русский язык переводится слово салма? Суп с клёцками, суп с щавелем, крупяная похлебка. Но суп с клёцками это очень вкусно. Да? Поэтому я думаю, что вариант номер 1. То есть вы решили, что это суп с клёцками? Салма, да, суп с клёцками. Это правильный ответ. Суп с щавелем кузгалаклы ош. Крупяная похлебка ярмалы шулпа или сыек ош. А суп с клёцками действительно салма. На самом деле салма это клёцки в виде ракушек. Клёцки еще называют шумар. Вот есть такое в татарском языке слово, когда используют слово шумар. Итак, Роза ханым, как на русский язык переводится дг иресе? Рисовая запеканка или рисовый суп или ризотто? Рисовая запеканка. То есть вы считаете, иресе это рисовая запеканка? Да. Нет. Суп это. Суп? Да, рисовый суп. Принято. Суп. Это правильный ответ. Дг иресе действительно рисовый суп, рисовая запеканка, дг запеканкаса. Ну, нет у нас в татарской культуре и в татарском языке слова запеканка. Да. Ризотто, собственно, так и будет ризотто. 8-й вопрос, последний вопрос второго тура. Играем его с вами, Гузель. Гузель, переведите, пожалуйста, на русский язык слово «кюльше». Яичница, лепешка, пирог с калиной. Так, пусть это будет лепешка. Это правильный ответ. Яичница юмурка табасы, пирог с калиной балан балиши. А кюльша действительно лепешка. Кюльша, потому что эти лепешки в древности пеклись в зале. Кюльде, поэтому кюльша, оттуда появилось это слово. Уважаемые участницы, Гузель, Роза ханым, по итогам второго тура впереди вы, Гузель, вы набрали 16 баллов. Роза ханым, вы набрали 12 баллов. По сумме первого и второго тура впереди также вы, Гузель. Уважаемые телезрители, оставайтесь на нашем канале. Впереди нас ждет финальная битва.
Добрый вечер. Меня зовут Ильсур Нафиков. В эфире телеигра «Переведи». Здесь победителем становится тот, кто лучше знает татарский язык. Сегодняшние участницы Роза Ханым Минакова и Гузель Сибгатуллина дошли до финала с небольшой разницей в баллах. Кто же одержит победу в этой схватке? Роза Ханым или Гузель? Кто знает татарский лучше? Анисе или Кызы? Все решит финал нашей телеигры. Правила финального тура очень простые и по факту похожи на правила первого и второго туров. Традиционно сейчас перед вами появятся две темы. Выбирать будет тот, у кого больше баллов по сумме первого и второго тура, это вы, Гузель. После этого вашему вниманию будет предложено перевести 8 слов с русского языка на татарский. Единственное отличие в том, что вариантов ответа в этом случае не будет. Ответьте правильно, заработайте 4 балла. Ответьте неправильно, и возможность заработать 5 дополнительных баллов на вопросе соперника будет у вашего, собственно, соперника. Все понятно? Все понятно? Да. Ошибаться нельзя. Ну что ж, финальная битва, и мы начинаем. Гузель, Роза Ханым. Две темы. Строительство, растения. Гузель, во что играем? Мама, во что играем? Растения. Растению. Окей, играем в тему растения. С вами Гузель. Итак, Гузель, как по-татарски будет береза? Коен. Это правильный ответ. Роза Ханым, как по-татарски будет дуб? Имен. Это правильный ответ. Гузель, как по-татарски будет фиалка? О. Ничектор су белән бәйле, по-моему. Спасите. Не могу сказать. Не знаете? Нет. Татарские песни посвящены даже этому растению. Даже имя среди... Лилия. Лилия? То есть нет уж, нет, фиалка? нет. Не знаю. Не знаете. Женское имя есть такое. Напоминаю, что это, наверное, из тех немногих случаев, когда вы соперники. Да. Так. Фиалка. Нет, я не знаю. Не буду тянуть время. Ну что ж, Роза Ханым, у вас есть возможность заработать 5 дополнительных баллов на ошибки соперника. Как же по-татарски будет фиалка? Может быть, милевше? Может быть, Милевше? правильно? Это правильный ответ. Милевше. Вот так вот. Фиалка – это милевше. Роза Ханым, как по-татарски будет василек? Сейчас вспомню. Селек. Это полевой цветок. Кырчечеге. Это неправильный ответ. Гузель, как же по-татарски будет василек? Василек. Василюк. Василюк. Это неправильный ответ. Уважаемые телезрители, уважаемые участницы, василек по-татарски будет кук-щащаге. Или говорят иногда кукбаш. Небесный По цветок. цвету. По цвету. Гузель, как по-татарски будет герань? Хазрейте. Вспоминается песня. Террестеве ярангелюсе. Ярангель. Песня помогла. Да, песня помогла. Хотел сказать, есть в творчестве Салавата Фатхидинова, по-моему, эта Я песня. вас опередила. Это правильный ответ. Итак, Роза Ханым, как по-татарски будет гвоздика? Сейчас. Вспомнить надо. Гвоздика. На памятник. Вот что обычно. Сейчас. К памятнику. Да. Гвоздика. По-моему, очень похоже на слово кресло. Такое ощущение у меня иногда бывает. Как? Кресло. Кенефер. О, Это правильный ответ. Рахмет. Рахмет. Итак, 7-й вопрос. Гузель, это последний вопрос из тех, которые полагаются вам по праву в финальном туре. Как же с русского языка на татарский переводится слово «ива»? Это, конечно, в народе очень любимое слово. Много очень на русском языке песен. И на татарском и на тоже есть. татарском, да.
Вот на русском хорошо, много песен знаю, на татарском не могу вспомнить. Ни одну песню? Хазер. Пусть мама попробует. Не могу вспомнить. Серьезно, это очень простая песня. Ива плачет еще. Они обычно плачут. Еще, давайте так помогу. Вот раньше, ты сейчас в магазин приходишь, да, в рыболовный, и у тебя там прям удочек много. А раньше удочку из ивы делали. Она такое растение, которое не гнется. То есть, ну, тяжело сломать, оно так прям плотно. Сагалмы. И раньше корзины из них плетут, из этого дерева. Иногда влетает от папы за плохое поведение вот этим самым. Ну да, или от дедушки с бабушкой в деревне. И это очень больно. А еще иногда раньше вот был же этот парник такой, да, где вот огурцы выращивали. Раньше же не было этих металлоконструкций, и вот из них делали. Ну и рогатка, наверное. Ну, наверное, Может да. быть. Хотя нет. Ну, вот прямо возле озера, и там елга буйында, куль буйында үсә торган агач. Нет, не скажу. Если сейчас вспомню, спою, но не могу вспомнить. Понятно. Итак, Роза ханым, как же с русского языка на татарский переводится ива? Песня такая, ох уж известная эта песня. Кто исполняет Татар-халык? её? Татарской народной. Ну, я не знаю, насколько она народная, может быть, она и не народная. Погромче пойте. Это будет Еще слишком. чуть-чуть. Прямо Пожалуйста. в рай, и жизнь удалась, вода без них. Ага. Талларым, талларым. Молодец. Я подумала, что талларым, ну, думаю, Конечно, наверное. толчебага. Да. Вот вспомнил, Да. толчебага. Тал. К сожалению, засчитать, да, я не могу этот ответ. Ничего страшного. Но Вспомнил. действительно, ива по-татарски будет тал. И песня «Талларым» очень известная, популярная, кто ее только не исполнял. А, красивая песня. Гузель исполняла. Ну что ж, Роза ханым, остался последний вопрос финального тура, который по праву достается вам. Как же по-татарски будет клевер? Очень сложное слово. Есть ощущение, что определенная часть этой песни связана с какой-то птицей. Ну, у меня такое вот созвучие как будто. Ну, могу ошибаться. Я, по-моему, деревню даже с таким названием где-то видел. Ну, в каком районе, как это было, я не особо помню, если честно. Но вот смотрю слово и прям... Ассоциации, да? Да, я даже когда проезжал, думаю, деревня Клевер называется. Хотя русский вариант такой же, как татарский. То есть люди не особо мучились с переводом. Я еще поймал себя на мысли и дальше поехал. Не можете вспомнить. Гузель, есть возможность заработать дополнительные 5 баллов на вопросе соперника, в данной ситуации на вопросе мамы. Подсказки, конечно, были хорошие. Ну, если вы вспомните, вы можете выиграть игру. Если не вспомните, вы ее проиграете. Да? Ну, я, как говорил ранее, это не страшно маме проиграть, но... Так, клевер. Нет, я не знаю, правда. Уважаемые телезрители, уважаемые участники, клевер по-татарски будет Тукранбаш. Да, Такое вот. да, действительно. Я где-то проезжал название деревни Тукранбаш, и было очень забавно. Да. Уважаемые телезрители, уважаемые участники, по итогам финального тура и целиком нашей игры, Роза ханым, в финальном туре вы переломили ход игры и набрали 34 балла. Гузель, вы набрали 31 балл.
Разница между вами очень маленькая. Роза Ханым, я поздравляю вас с победой. От компании «Татарстан. Новый век» и телеигры «Переведи» мы дарим вам полезные подарки. Зор рахмат. Рахмат. Спасибо. Поздравляю. Потлым. Спасибо. Дорогие друзья, вы тоже можете принять участие в телеигре «Переведи» и проверить свои знания по татарскому языку. Для этого позвоните по телефону в Казани 570 50 76. Нам прежде всего интересны люди, владеющие татарским не на разговорном, а на начальном или среднем уровнях. С вами была телеигра «Переведи». Я ее ведущий Ильсур Нафиков. Увидимся на каналах ТНВ «Планета» и ТНВ «Татарстан». Пока-пока. Передача мне очень понравилась. Это интересная, познавательная, полезная передача. И я очень рада, что я вышла победителем. Всем остальным желаю, участникам, разговаривайте на своем родном языке больше. Читайте, разговаривайте и участвуйте. Желаю процветания этой передачи. Она увлекательная, занимательная, мне очень понравилась. И несмотря на то, что я проиграла, тем не менее, татарский язык – богатый язык. Его нужно изучать, его нужно знать. Учите татарский язык, и все будет здорово.